Скажите, пожалуйста, мы по такому редакционному зданию приехали, что по этому адресу находится коммунальное предприятие приезд... объединения Свердлово-Орлевщина, 84А. Это правда? Ну, она зарегистрирована тут. В смысле, здесь никто не живет? Как не живет? Э, а, ну, а кто здесь живет? Я живу. А как вас зовут? Александр Михайлович. А что это за запись? Ну, мы имеем ну. право записывать. Кто? Мы должны читаться. Мы журналисты. Вот, пожалуйста, наше удостоверение. Союз журналистов, газеты лица. Тут как бы нам э, поручили разузнать здесь. Э, ну, как бы нам сообщили, поэтому, что здесь, здесь, живут люди, да, и, поэтому, и, и при этом здесь находится КП. Ну, поэтому адрес зарегистрирован. Это, это Так можно делать. Можно регистрировать ну, коммунальное предприятие на адрес... На адрес, на, где? Адрес, на какой э, приходят документы. Понятно. Собственно, все. Больше, больше, тут, больше... Только, тут только приходят документы. Угу. Это жилой дом, обычный жилой дом. Так, а на него можно регистрировать коммунальное предприятие? Ну, насколько я знаю, так зарегистрировано. То есть это разрешается. Разрешается разрешается. Ну, если, если зарегистрировано разрешение... <звы> Зарегистрировали, то разрешается, понятно. Понятно. То есть вот получается, смотрите, э, директор Брасук М.О. Да, это смотрите. сын. А это ваш сын? Да. А он тут не живет? Ну, он приезжает сюда, но постоянно не живет. Понятно. Получается, а так он здесь не прописан? Нет, не, не прописан. Понятно. То есть он осуществляет деятельность как директор команды которые. Да, предприятия, это районные предприятия uh -huh. в районе. Ну, у uh -huh. них нет своего офиса, своего нет. Понятно. И Понятно. просто документы приходят на этот адрес. Понятно. Ну, спасибо. Собственно, вы да, хотели выяснить. Спасибо. Да. До свидания. До свидания.